пойдем в комнату. Мы в моей комнате. У меня розовая комната. в этом году не буду делать ремонт, потому что в первом классе я фанатела от Winx Поэтому комнату мне сделали розовый стиль стиле Но мне это стало жутко бесить и раздражать, поэтому в этом году мы будем делать, скорее всего, ремонт. Значит, здесь я сплю, Эту моя кроватка. И спишь на ней просто легче сразу заснуть. А еще э, я сплю, когда сплю я, когда я сплю. Давай. На стене у меня три картины. Я э, на, на Кипре, я на Кипре и просто море. Вот там на той стене. все таблицу умножения. Да. Когда я встаю утром, я смотрю таблицу умножения. цветы. Пока у меня их нет, я ставлю только искусственные цветы. Глобус и искусственные цветы. Глобус уже давно выцвел, блин. Стоят искусственные цветы. Вот тут такая классная шторка. О, шторка. Ты знаешь, какой? А теперь к самому интересному. Мой стол. Да. На нем лежит куча всякого брахла. Во-первых, лежит книжка. Настоящая девочка. Да всегда тут советы. Потом блокнот э, с разочком, в котором я пишу. Например, если мне что-то нужно, очень важно, например, записать, я пишу обычно там. Далее... Что вам про точилку рассказать? А, Далее у меня стоит точилка. Точилка зеленого цвета, она очень офигительно удобная и на ней классно точить. А далее у меня стоит журнал. Обычно всегда на какой-то журнал. И уже на журнал я кладу маленькие вещички. Обычно это карандаш, маску, которую я сплю. Потом всякие записочки приятные, которые мне дают. А, свечка. Конечно, как то свечки, ароматизированные из икеи. Дальше здесь блеск для куб розового цвета. И клей. Да, клей. А это что? А это. У меня здесь стоит для жительства, для снятия лака. Только она очень интересная вид. Ты просто засыпаешь что -то палец и тебе стирается лак. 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 Прикольно. Пиши. Далее, почему я никогда не могу поделиться А столе? это вот этот шарик, который ты изрисовала. Погоди, почему я не могу здесь на столе? Это такая вот о, штука. Да, это подставка. Подставка голубого цвета. Здесь у меня здесь стоит всякие барахло всякое. Страхи запасные, блокнотики, ручки разные, все такое. Это, например, заколки, резинки, ластики всякие. То есть то, что у меня первоочередной карандашик, маленький заколка. И идешь куда-нибудь, скатанул и пошел. Дальше у меня здесь есть много разных динамичных штучек. Например, у меня здесь елочка. А есть шарик. Елочка у меня просто стоит так, для видимости. А мыша, это мыша мечты. Здесь у меня мечты, я не зашифрованная, у меня... И э, шар белый, он не раскрашенный. Когда каждая мечта будет сбываться, то я буду закрашивать этот шар. Пока что ни одна мечта не сбылась. Да. Ну, есть, конечно, те мечты, которые сбылись, мне их надо уже закрасить, они сбылись недавно. В общем вот. А дальше у меня есть же телефон здесь. Телефон. И я очень часто рисую. рисую. Или работаю что-то там в службу, оформляю его, оформляю развороты разные. Но, думаю, что самая интересная страничка это с цветами, с листиками засушенными. С Кипра. Почему он такой большой, толстый. Самое главное, без чего вообще никогда не нужно дойти, не могу обойтись, это ноут. Да, мой ноут. Я на нем работаю, делаю ДЗ, проекты и все такое. скоро у меня, кстати, появится принтер. А про стул рассказать. Чё, в комнате, два стула перед столом. Первый стул, это вот этот а на нем Мама приходит, так вот, мама садится. Дочек, ну как ты дела? Что, в школе творится? Ну-ка, не покажи. А здесь сижу я. Я здесь делаю уроки с первого класса стул у меня все чертовой матери буду потому что уже без сюда стал этот стул бы морской для мальчиков короче все буду менять в этом году это типа мини барная стойка на ней у меня стоит всякая которое... стол где твои монстряхи? Они как коленки стоят. Нет, не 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 Уже У меня разные вот блески всякие там, да, спонжики. И я пользуюсь еще одной книжкой, стоит на совет на все жизни, на девочки книжки у меня эти Это тысяча один совет. Ну, тысяча. И за не я все время стоит не в Пакетик тоже с этим пирогом. Еще я люблю из журналов. Я, я читаю журнал или Girl, или Упс, например. то мои два любимых журнала. И я вырезаю оттуда всякие картинки и составляю всякие комиксы, в общем, короче, всякая фигня. И вот это заготовка для моего будущего комикса уже... Тут такие, вырезки журнала. Karere да, давай, Филю, снимем лайки, соберем. Также у меня есть такая классная собачка. Все, не надо, она ну, убежала. Help me. Жопу пошли. Давай. Это первый стеллаж. Там две книжки, большие две книжки. Эти книжки, это для анти антистресса, для Джана Басфорта, сад, две книжки антистрессные. Там... Ты мне вообще там рисуешь? Да. У две штуки, там у стоит спектра. Это фигурка винил в. полка, на которой стоит кукла. Эту куклу мне связала а, папа, моя мама, моя бабушка, короче. А, она стоит с птичкой. А, даже здесь у меня розочки для того, чтобы их в волосы вставлять. Но самое главное, говорит, это, это полочки, это да, Капни, капни мне для примера. моя косметичка, здесь у меня, ну не косметичка, это типа пред косметичка. Здесь у меня всякая Вот моя настоящая косметичка. Здесь у меня лежит э, спонж яйцом, бьюти Да <соцентричная> нет, Здесь у меня есть календарь. я выбираю, я обожаю календари. Я просто фанат календарей. Я всегда когда выбираю их выбираю очень долго.

крош, тоже с первого класса. Здесь вышивка. далее у меня здесь цветочек в вазе. То есть роза в вазе, роза, роза икеевская, икеевская ваза. Здесь у это так. Единичка, я мажу ее обычная шанс, единичка просто. Вот тот дезодорант, который мне очень нравится. Я обожаю, я рекомендую. Из каталога Файбер. Я